Всем привет! За моей спиной домик А-Frame, в котором мы установили печку. Популярный формат быстро возводимых домов, часто вы просите установить сюда печки, но в связи с тем, что кровля имеет 60 градусов, нужно искать расположение правильное для печи. Сейчас объясню вам некоторые особенности, покажу, каким образом лучше всего установить печку, ну и посмотрим в очередной раз самую популярную дачную печку последнего года. Сразу обращаем внимание, что труба у нас выходит довольно близко к коньку, и выходит не случайно. Я всегда вас в таких домах призываю искать место где-то по центру дома. Труба находится выше конька примерно на полметра, то есть тяге ничего не угрожает, но вместе с тем торчит чуть больше метра над кровлей. А теперь представьте, что мы установили печку в самом краю, а именно сюда дизайнеры очень часто запихивают печи камины. И первая проблема, с которой мы сталкиваемся, располагая печь в углу, это высоченный дымоход. Во-первых, это очень некрасиво. Во-вторых, нужно ставить высокие растяжки. Я понимаю, что на всяких картинках в Пинтересте все это выглядит красиво и как будто работает. Но какие проблемы это вызывает при установке и с чем сталкиваются владельцы впоследствии, а именно с обратной тягой, вы же по картинке не увидите. Итак, запоминаем. В А-Frame лучшее расположение дымохода как можно ближе к коньку. А изнутри выглядит это так. Слева, справа у нас есть комнатки небольшие. Справа от печи у нас еще находится лестница. Там обычно располагается спальное место, матрас. И вот так стоит печка. Она находится не на проходе, она никому не мешает. Об нее практически невозможно обжечься. Ну, еще и сам формат печи не так сильно она разогревается, как классические чугунные буржуйки. Это Астафалиса, но о ней чуть-чуть позже. Очень часто для расположения печи оставляют один единственный угол, вот там, вот где стоит кресло. Во-первых, это защита окна, и второе, это защита вот этой стены. Эта стена находится очень близко к печи. Ну, представьте, что стул – это печка, а печка может разогреваться. Вот в случае с Астафалиса это где-то в районе 200 градусов. Верхняя крышка, если это чугунная печка, может быть градусов 400. Поэтому всю вот эту красивую деревянную стену нам по-хорошему надо изолировать. Итого на ней появляется огромный, здоровый, черный лопух, на который вы вынуждены смотреть. Да, его можно обыграть, но зачем его обыгрывать, если этого можно не делать? А можно ли не ставить лопуха? Нет, друзья. И дело не только в защите стены. А дело еще в том, что когда дымоход от печи идет прямо вертикально вверх, то нам нужно вырезать огромный кусок кровли и закрыть, соответственно, это отверстие потом. Поэтому, если классический лист угловой у нас всего там 50 на 60 или 50 на 70 сантиметров, то лист, который закрывает кровельную проходку в доме А-Frame, по ширине составляет все те же 50-55 сантиметров, а по высоте он может быть и метр, и метр 20 и более. Ну и как я вам уже говорил, дымоход придется поднимать очень высоко. А можно ли просто выпустить дымоход немножко из кровли? Нет, друзья мои, нельзя, потому что ветер часто может быть с противоположной стороны. Труба окажется в зоне ветряного подпора. И в этом случае вы даже печку растопить не сможете, просто дым будет попадать обратно в помещение. Итак, располагая печку по центру дома, мы всех этих вопросов лишаемся. Плюс еще сейчас поднимемся, и я вам покажу, что здесь мы пошли на некоторую хитрость снова для того, чтобы не ставить большой лопух, не делать большой вырез в кровле. А сделали мы буквально следующее. Мы поднялись и поставили отвод 45 градусов. Прошли коротким участком трубы через кровлю, через перекрытие и поставили ответный обратный угол 45 градусов, поднялись наверх. Такой фокус там внизу он бы не прошел, потому что когда мы делаем два отвода, то масса трубы уходит с печи и буквально висит в воздухе.
Здесь, как вы видели, над кровлей всего 1 метр, и это немного. И часть массы печка все-таки берет на себя. Еще часть массы берет на себя вот это перекрытие, которое очень плотно забито ватой. И поэтому труба стоит жестко, она никуда не улетит, и никакие растяжки здесь ей не нужны. В случае, когда мы устанавливаем трубу в углу А-фрейма, растяжки ставить обязательно, друзья мои. Запоминаем, обязательно. Также здесь мы видим с вами промежуточный крепеж, поэтому труба стоит снова жестко, ей ничего не угрожает. Да и выглядит он прилично. Мы, конечно, дымоход покрасили предварительно в черный цвет, покрасили крепеж. И поэтому и снизу, и сверху, отовсюду и печка, и дымоход выглядит очень эстетично. Еще пару слов про защитную стенку. Снова, кто следит за каналом, знает, что мы, во-первых, мы не прикручиваем изоляцию прямо к деревянным перекрытиям, мы оставляем воздушный зазор. Он здесь есть. Выглядит это буквально следующим образом. 3 сантиметра воздушный зазор, 3 сантиметра изоляционный материал и потом плитка. Здесь керамогранит. Можете выбирать цвет, формат, фактуру, любую, ту, которая вам нравится. И здесь, кстати, очень интересная штука. Мы обошлись всего 2 плитками. Очень аккуратная, очень маленькая стеночка. Сейчас вам покажу, что обдувается прекрасно эта конструкция. Вот так она выглядит сверху вживую. Это алюминиевый профиль, воздушный зазор, изоляция и керамогранит, который прижат уголком. Уголок прикручен в алюминиевую трубу, и видите, без клея плитка просто стоит одна на одной. Просто берите на вооружение. А теперь запускаем печку и посмотрим, как она работает. А пойдемте-ка сядем вот прям в то кресло и посмотрим. Какой будет вид. А виден ли огонь сбоку? Да, виден, прекрасно. Даже вот отсюда, с дивана, а я сейчас сижу на диване, тоже видна печка, и телевизор будет виден, и тепло будет. А печка разогреет этот дом с 0 до 20 градусов. Это такая средняя белорусская зима, примерно за 1,5 часа. Легко. С минусовых температур, или если вы живете там в каком-то особенно северном регионе, ну, наверное, подольше, может, часа 2. Вот. Дальше будет зависеть от утепления. Утепление в этих домах, обычно в дачных, не менее 150 мм. Если собираетесь жить в таком доме, лучше делайте утепление 200. По планировке тоже очень интересно. 2 комнаты есть. Одна из них, наверное, будет кухней, я так подозреваю. Одна из них будет санузлом. Это часть гостиная, в которой будет диван раскладывающийся, на котором тоже можно спать. Ну и спальное место еще дополнительное, минимум на 2 человека. Вот там сверху находится валежник. Влезет туда, наверное, 2-метровый матрас влезет. Вопрос только, как его затащить. Печке можно сразу дать дусту, можно ее в 9-10 киловаттном режиме использовать. Но уже когда нагрели, то есть другая особенность у этой печи. Она может ярко и чисто работать всего на одном полене. Она прекрасно регулируется. Вот сейчас печка работает всего 10 минут, а посмотрите, сажа уже начинает выгорать. И через 5 минут печка будет абсолютно чистой. Еще посмотрите на регулировку. Видите? Одной ручкой ничего не надо. Одна ручка дает вам полное управление печкой. Ее мощностью, интенсивностью горения, красотой пламени. Шибер поставили, но, скажем так, дом выставочный. Это для того, чтобы людям показать просто, какие элементы бывают дымохода. Можно прийти, пощупать все трубы, все кронштейны, увидеть, как это будет вживую уже в вашем доме. Не лишним будет напомнить вам, друзья мои, что печка, помимо того, что она может быстро нагреть помещение, очень крутая особенность этой печи, что она и ярко, и чисто работает на минимуме дров. То есть, если вам тепло уже через 1,5 часа не надо,
а на огонь вы посмотреть хотите, то вы можете положить всего одно полено, вот такое, раз в 40 минут, и смотреть на красивые чистые языки пламени. Для тех из вас, кто спросит, а почему мы не положили лист, это не плитка, и лист здесь действительно безопасный, под печкой нужен. Но лист нужен даже не под печкой, а перед ней. Потому что напоминаю, что Алиса не прогревается. Есть полноценное видео у меня на канале. Сверху крышка вот здесь нагревается до 180 градусов. Больше ее сложно нагреть, потому что там под всей крышкой идет воздушный канал. А боковая часть прогревается где-то градусов до 200. Так вот, низ остается комнатной температуры даже спустя несколько часов. Нагрузки нет совсем никакой. То есть тут холодно. И дрова тоже остаются холодными. Но лист нужно положить перед печкой, для того, чтобы при открытии двери уголечки не падали на пол. Я приведу пример листа. Этот лист может быть стальной, и этот лист может быть стеклянный. Есть, к слову, один печальный случай. Постучалась ко мне подписчица. Купила она не у нас печку, монтаж заказывала не у нас. Ну, прислала фотографии с словами «нормально ли?». Ну, точнее, она поняла, что ненормально. Просто в доме появился запах. Печка была чугунная, установлена в углу. И монтажники взяли напрямую суперизол, прикрутили к деревянной стене. Вот. Суперизол прекрасный материал, но воздушный зазор все-таки нужен. Что произошло, нетрудно догадаться. Чугун, одностенная печка, прогревается до 400 градусов и прогрелся суперизол. Несколько часов топки, передал температуру на стену, делал это неоднократно, и в конце концов стена воспламенилась. Воздуха там было мало, поэтому открытого большого огня не было. Почувствовали запах, хозяева перестали топить печку, отняли суперизол. Найду фотографии, пристегну. Вид не очень, как вы видите. Поэтому не экономьте, пожалуйста, на своей безопасности. Хотите, я посчитаю вам подробную смету, посмотрите на нее, смиритесь с ней и поставите себе нормальную, надежную печку и надежную защиту. Здесь, кстати, это первый мой опыт вот такой узкой стенки. Обычно мы делаем ее 1,20 м. Ну, не 1,20 м, для Алисы мы делаем ее 1 метр. Но здесь у нас между откосом и уголком было всего 73 или 76 сантиметров, уже не помню там по замеру. И очень большой остаток листа получался, поэтому решили лист поставить вертикально, но не 60 сантиметров, а все-таки немножко шире. Сейчас покажу вам фокус. Тут уголочек прикрывает, видите, прижимает самый краешек плитки. Она все равно по-прежнему никуда не денется. Таким образом мы сам экран чуть-чуть, нам удалось его расширить, но излучения нет никакого. Вот даже напротив трубы, вот здесь вот тепло, жарко, вот здесь холоднее, вот здесь холодно, здесь вообще температура не ощущается и излучения нет. Я посмотрю еще, что будет через час, но подозреваю, что все будет прекрасно. А печь просто огонь. Даже думать не надо. Я прекрасно понимаю заказчиков, которые ее выбирают. Тем более, что ее можно приехать и потопить. Напишите мне, особенно минчане, пишите, я расскажу вам, где стоит эта печка. Это открытая площадка, можно посмотреть Яфрейм и попользоваться печкой. С дровами только заезжайте. Но если хотите, я могу вместе с вами сюда подъехать и протопить ее. И то, что я вам говорил, укладываю на угли полено, посмотрите, кристально чистое стекло и одна ручка управления. Песня. Хоп. Пламя замедлилось. Хоп. И возобновляем. Управляйте огнем так, как вам нравится. Выставляйте нужную вам мощность. Делайте такую закладку дров, которая вас или согреет, или будет просто показывать вам красивое кино. Ну и давайте быстро-быстро по достоинствам печи. Их много. Это комбинированная печка и чугун и сталь, и вермикулит.
Чугунная дверь, чугунный под, чугунная аксессуарика. Вот здесь вот рамка дровника. Будет еще деревянная ручка. Анонсирую, она будет дубовая, очень красивая. Прям супер-супер. Значит, внутри вермикулит. На сталь нет никакой нагрузки. На стальную печку 5-летняя гарантия. При этом можно было давать и 10-летнюю гарантию, потому что нагрузки на стальной корпус нет вообще. 2 дефлектора, один из них, видите, из вермикулита, второй, до которого даже пламя толком не достает, еле-еле. Второй дефлектор внутри стоит из нержавеющей стали. То есть пламя делает еще дымооборот. Очень долго задерживается тепло. В лаборатории показала эта печка КПД 82%. Задавайте вопросы компании Астов, пишите им напрямую. Результаты исследования, я уверен, они легко могут ими поделиться. Задняя стенка, двойной конвектор. Благодаря чему, посмотрите, он совершенно абсолютно безопасен. Мне привычно, но 200 градусов печка разогревается. Если вот бежит ребенок и так случайно так хлоп ее, горячо поймет, но ожога, посмотрите, не будет. Вместе с тем печка все-таки горячая, большое излучение и от стенок, и особенно большое излучение от стекла. Поэтому кто из вас там говорит, что на небо топит, ну, вас надо просто посадить вот так перед ней в метре или в 2 и не выпускать часа полтора. Пока лицо красным не станет, вы же не поверите, правда? Дрова сюда вмещаются аж до 45 сантиметров. 43, по-моему, вот так. 45 чуть-чуть по диагонали. Дождик газов. Естественно, можем об этом не говорить. Это просто у всех современных печей должен быть дождик газов. Ну, иначе никак. Розжиг происходит там внизу. Печка подовая. Что еще из приятного? Подача воздуха извне, если надо. Вот она. Можно вывести назад, можно вниз. Особенно вот такие дома, их, как правило, ставят не на фундамент. Это дом на сваях, и поэтому можно сделать просто отверстие в полу. Главное не попасть на лагу и выпустить гофру. Единственное, что эта гофра будет видна, и поэтому надо будет закрывать ее какими-то декоративными дровами, чтобы она не бросалась в глаза. Так, друзья мои, просто писать цена, сколько стоит, не надо. Давайте чуть-чуть ответственнее подойдем к этому. Вы мне пришлете, если вам интересно, вы мне присылаете проект своего дома или хотя бы его фотографии, чтобы я сориентировался по высотам, еще на некоторые вещи обращу внимание. И составлю смету, или точную, или приблизительную, в зависимости от того, сколько данных вы мне пришлете. Это вас никак не обяжет. Но зато у вас будет подробная информация, что, согласитесь, очень полезно. Магазины Минск, мой любимый, дорогой Минск, где я живу и работаю, а также Москва и Санкт-Петербург. Работаем мы по Московской и Ленинградской области. А также комплектуем, отправляем по всей России. А еще по России у меня очень много друзей и коллег в разных городах, в крупных городах и в городах поменьше. Монтажников и магазинов партнерских, куда я могу вас отправить, кому могу вас передать в надежные руки. Поэтому пишите, не стесняйтесь, подберем вам самый лучший камин, самый безопасный. А сколько же стоит этот камин, дымоход, работа, материалы? Традиционно Степан знает. Пишите в директ, всем отвечу. Всем счастливо, пока и хорошего лета.